Люди-то там такие же, как мы, примерно. Чтобы она скорее исчезла, эта страна. Хочу на Бродвей съездить. И литературное слово. Американцы пусть вот нажутся своих бургеров и... Чтобы не было войн у них на территории. В интернете видела не очень хороших людей из Америки. Не быть России. В День независимости Соединенных Штатов что пожелаете американцам? Просто рядовым. Да не знаю, о чем. Гордитесь своей страной, не знаю. Своим уровнем жизни высоким. Ну, тех, у кого он высокий. Всем мира. Что я еще могу пожелать? Это, знаете, не литературное слово. Простым американцам я бы пожелал жить, как они живут. Что еще могу им пожелать? Оставаться независимыми, свободными. Ну и уважать права человека. Потому что мы сейчас видим очень много спорных вопросов к отношению к людям в разных странах, которые противоречат независимости и свободе народов, и простых национальностей, и простых мирных граждан. Я даже не знаю, что. Мы интервью не даем. Свою культуру нам не навязывали, вот что хотел сказать, да. Да ничего, все хорошо у них. Счастья, здоровья, процветания. День независимости Соединенных Штатов. Наверное, если честно, ничего. Семье их близким. И чтобы у них все было хорошо. Ну, это же как бы правительство же что-то плохое делает. А люди-то там такие же, как мы, примерно. Не совсем, я думаю. Ну, менталитет вообще во всех странах разный. Почему ничего? Ну, не знаю, я особо как бы не отношусь никак к Америке, так нейтрально. Но я не знаю, какие там люди, но слышала, ну, то есть в интернете видела не очень хороших людей, вот, из Америки. Поэтому я думаю так. Ну, они там нам смерти желают, не знаю, русские. Вы слышали об этом? Нет? А вот мы слышали. Пусть живут у себя спокойно. И не надо лезть туда. И мы тоже будем спокойно жить. А нам надо куда-нибудь лезть? Никуда. В День независимости Соединенных Штатов что пожелаете американцам? Здоровья. Все, больше нечего сказать. Пообещаю дружелюбие и широко открытых глаз. Да я бы ничего не ожидал, у них все хорошо. Мир и все. Ничего, не хочу все это. Американцам пожелать? Ничего хорошего не хочу пожелать. Здоровья и прежнего богатства, демократии. Всего хорошего. Любви, добра. Все? И взаимопонимания. Независимости. Все? Да, спасибо. Я никого там не знаю. Я хочу на Бродвей съездить. Там у них классный мюзикл, извините, я тороплюсь. Держаться подальше от русских. Ничего. Наверное, развитие, и чтобы не было войн у них на территории. Чтобы они не сталкивались с проблемами, как сталкиваются некоторые страны. В принципе, наверное, все. Ничего хорошего. Успехов. Американцам? Ой, извините. Без комментариев вообще. Ой, вы что, ничего хорошего. Чтобы она скорее исчезла, эта страна. Знаете, что я им пожелаю? А даже желать нечего, потому что так понятно, как бы, что все кому что желают, правильно? Мы Россия, мы победим, вот что я могу сказать. Всем нашим братьям привет передаю. Мы все братский народ в первую очередь, надо друг друга уважать, вот, правильно? Американцы пусть вот нажутся своих бургеров и, как говорится, попадут в ад после смерти. Вот так вот, да, да, все. Ну, я пошел. Были по мне, и чужие это, государства не лезли. Они влезают? Чересчур сильно влезают. Да. Интриги создают между государствами. В День независимости Соединенных Штатов что пожелаете американцам? Всего самого доброго. Войны не хотим. Войны не хотим, все. Никто не хочет. Да. Американцам здравомыслие. А у них оно хромает? Очень, очень хромает. Интересный вопрос. Я бы лучше нам пожелал и американцам мира на этой земле. А нам бы что пожелали? Аналогично. Война вещь плохая. Ничего.
Почему? По кучену. Американцам? Да нечего им желать просто вообще на самом деле. Чем можно пожелать? Свобода, свобода. Не быть Россией. Да. А я вас видел, я вас помню. Выздороветь духовно. Вот, наверное. Каким образом они могут это сделать? Ну, они, как известно, нация христианская, они знают. Пусть обратятся к Библии, к Евангелию и к своим истокам. Все будет нормально. Им точно ничего не желаю. Всем вам хорошего дня, но на американцев не... Пусть будут здоровы все люди. Солидарен с ней. Да, пусть будут здоровы. Я ничего не желаю. В День независимости Соединенных Штатов что пожелаете американцам? Ой, солнышко, если бы ты знала, откуда я бы им пожелала.